praticamente questa trasmissione trasmette nel mio cuore come vincitrice con Daniele. And I'm really grateful for this.
Следует вопрос Александр Платонов, номер 79.
Władysław Krajewski, numer 60, komanda numer 1. Kiedy się dzieje Stefana na obecnej sytuacji, szeregu zapracuje wolnego grania na sytuacji. Komanda nie gra w zasadzie. Szeregu zapracuje na numer 1.
Rezultatul săptămânii care ne-a arătat în ocazia Alexandru Căpăniță, numărătorul comandă Sănătițe. Șeful Boroca comandă Sănătițe de Vrăităi. Danilo Sărămăș, numărul Sănătițe. Команда Синопицы команда Синопицы номер 2. Ворота защищает Дмитрий Алексеев, номер 72. Замечательно подошел тренер Максимович, номер 15 команда Синопицы. Следующий номер Шагу вопросы Игорь Щеренко на 28.
Команда Синий в полном составе. Следующий номер 15 номер 17. Решали вопросы номер 9, номер 15. Команда выберет присоединение к Передача Александра Попова, номер 79, шайбу забросил на выбывание номер 7. За поддержку штрафного Илья Шаталов, номер 16, команда Львов.
Середа Шараманова номер 87, шелки вопросы, номер Харджевич, номер 15. Команда играет в полном составе. Согласно регламенту турнира, как разница в счете достигла 6 шайб, время уже не останавливается. Шайба вопросы номер Шараманова номер 18. Передача Степанова шайба вопросы Иван Григорьевич номер 17.
Jogos obowiązujące i Paris
Лучший номер 4. Данила Шурмов, номер 18, команда «Луис». Ярослав Сурдов, номер 16, команда «Луис». Судья без поправки. Основной шаг забросил Глеб Степанов, номер 85.